Здравствуйте, меня зовут Андрей, вы на канале Книга отзывов, и сегодня наш выпуск будет о стуке гидрокомпенсаторов. То есть у нас будет причины стука, как их устранять и можно ли их устранить. И начнем. Собственно, стук бывает по трем причинам. Это износ, уже физический, который мы никак не сможем устранить, там, локализовать. Это устраняется путем замены гидрокомпенсатора, либо уже там, если выработка очень большая, там может быть даже головки блока. Там, ну, все зависит от конкретного мотора. Вот. Второй, собственно, наш раздел – это причина стука из-за недостаточного давления масла. Почему такое бывает, из-за чего? И еще один раздел – это причина стука из-за загрязнений там, масляных каналов, самого масла, мотора. И сейчас мы рассмотрим два вот этих крупных пункта по отдельности. И начнем, собственно, с недостаточного давления масла. Причин здесь может быть несколько, начиная от неправильно подобранной вязкости масла. Если, например, у нас мотор разработан под масла 5В40, а мы зальем 0В20, то, возможно, насос будет как-то недостаточно давить давление. Вот такая тавтология получилась. Вот. Давление будет недостаточным, и масло не будет успевать прокачаться. Такое может быть, это нормально, потому что надо заливать правильные масла, которые рекомендует наша сервисная книга, и тогда все будет нормально, проблем не будет с этим. Вот. Еще один момент, который может быть, это масляный фильтр. Если вы купили какой-то поддельный, либо некачественный масляный фильтр, он может не справляться, либо как-то некорректно работать, может у него там неисправный редукционный клапан, который не открывается, либо наоборот он не держит. Если противодренажный клапан масляно холодный сольется в поддон, а когда вы заводите, у вас фактически воздух по системе гоняется. Такое тоже может быть. То есть выбирайте правильные фильтра, выбирайте хорошие фильтра, не нужно на этом экономить. Это мотор, сердце вашего автомобиля. Что еще может быть? Ну, почему, точнее, может быть еще недостаточное давление масла, особенно на горячую. Если вы используете некачественные моторные масла, какие-то, может, непонятных брендов или непонятно где купленных, там, за полторы, там, за 1000 рублей синтетику, да, суперсинтетику, то может быть, что там по факту просто какое-то минеральное масло, которое имеет индекс вязкости там 100-120 единиц, да, и которое на горячую просто превращается фактически в воду. Естественно, мы имеем ряд проблем и на холодные стуки, и замерзание этого масла, и на горячую тоже оно не может постоянно иметь одну вязкость, она проседает, падает, и много проблем из-за этого может быть. Вот. И еще один наш пункт – это загрязнение. Что мы под этим понимаем? Загрязнение может быть как общей системы, то есть масляный канал становится уже, естественно, маслу нужно больше времени, чтобы пройти по ним, как-то прокачаться. Уже, возможно, даже иметь будет смысл более жидкие масла, точнее маловязкие использовать. Ну, это не лечение, а лишь устранение симптомов будет у нас. Вот. Само лечение будет промывать масляные каналы, промывать весь мотор. Не агрессивными промывками, там какими-то 5-минутными, не промывочным маслом ни в коем случае. Вот. Самая хорошая промывка – это сокращенный интервал замены. То есть мы берем какое-то щелочное масло, там, вот я бы советовал, наверное, что-нибудь из Shell, может быть даже там Shell Ultra 540, либо HX8, там 540, 530, в зависимости от требуемой вязкости. Вот мы их заливаем и ездим не 8-10 тысяч, а всего там навсего 3-4 тысячи. Этим самым мы не даем пакету щелочному сработаться, и постоянно у нас моющие свойства на высоте у масла. Вот, тогда мы, собственно, так мы сможем устранить причину забитых масляных каналов. Вот. Если же причина не в масляных каналах, а именно в забитом канале гидрокомпенсатора, бывает, что выжать газ до отсечки достаточно, чтобы давление масла, создавшемся, прокачало вот этот кусочек нагара, грязи, и он прошел по системе дальше куда-то, ее там в фильтре остался или в поддоне, не знаю.
на маслоприемнике, может быть. Да, такое помогает, но опять же нужно мыть масляную систему. Это не панацея, это лишь разово поможет вам. Вот. Сейчас я посмотрю, что у меня еще по плану. По плану у нас стуки на холодную, на горячую. Вот. На горячую, если стучит, опять же, причина, вероятнее всего, в некачественном масле, либо в физическом износе. Потому что стук на горячую, это уже все, это край. А если на холодную, то, вероятнее, вы сможете как-то помочь машине, поменяв масло, поменяв фильтр, промыв мотор. И, скорее всего, стук прекратится. Если, конечно, это стучит гидрокомпенсатор, а не фазы газораспределения, либо уже клапанатом застучали, когда они должны регулироваться шайбочками. Такое тоже бывает. Сейчас на многих очень машинах современных отказались от гидриков в пользу, как раньше, там на восьмерках, на классике на нашей, там были шайбочки, все это регулируется ими. Вот. Весь секрет в том, чтобы машина была в порядке, это заливать хорошие смазочные материалы, заливать хороший бензин, не экономить. Экономия, она всегда выйдет боком рано или поздно. Даже если вы меняете машину там раз в год, там раз в полгода, реально может нежданчиком так улететь, что машина встанет надолго очень. И вы потом никуда не продадите без какого-то замены мотора, опять же, достаточно дорогостоящий. Поэтому следует покупать качественные моторные масла, качественные запчасти и следить за своим автомобилем. На этом все. Спасибо за внимание.